Яскравий виконавець Єгор Грей сьогодні прокидається разом із ранковим коктейлем. Приєднатися до нашої бесіди. Єгоре, доброго тобі ранку. Доброго хочу одразу анонсувати, що у Єгора відбудеться концерт 20 червня. Це вже в цей понеділок. Два квиточки. Я тримаю своїх руках і хочу сказати, що ми просто так відомо ці два квиточки. Тому хто перший додвониться і задасть якесь цікаве питання нашому Єгорові і, можливо, каверзне питання. Друзі, дзвоніть. Провокаційно. Так, так, так. Єгор чекає. Єгор, э, хочеться взагалі познайомити нашу аудиторію, хто з тобою ще не знайом, і хочеться звернутися до твого бекграунду. Взагалі, як давно ти розпочав свою э, творчу, співочу кар'єру, так? І саме, із, із чого із чого ти розпочав? так? Ну, Якщо дуже глибоко починати, ще з самого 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 моєго здесь, то, звісно, були такі прогнози. були... явные предпосылки к этому еще когда совсем, совсем маленький был ночами вот чуть ли не по графику там с 12 до там 2 или до часа мама говорит ну вот просыпается садится и плачет, плачет, кричит. Мы уже пытались утешить, что-то сделать. Ничего не помогал. Вот. Ну, это то, что было давно. За что Потом, есте... да, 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 Потом, естественно, уже, когда подрастал, то мы, у меня брат младший мой, мы погодки, разница у нас небольшая. Вот. И я организовывал такие вот маленькие представления с песнями для всех знакомых, соседей. Все приходили, слушали, умилялись, естественно. Вот. Так что он у меня уже тогда был на бэк-вокале. Вот. А потом, естественно, уже в школе, плюс в церковном хоре я пел. Вот. И этот шаг за шагом, раз за разом все вот так вот развивалось. В конце концов, пришло время, я поступил в Одесскую консерваторию. Вот. И потом работал при Одесской консерватории филармонии в ансамбле «Ренессанс». И впоследствии совсем чуть-чуть поработал в Днепропетровской филармонии. Вот. Ну и уже после этой работы у меня появилась возможность, встретились на моем пути люди. Вот. И появилась возможность сольного проекта. Тобто ти професійний музикант, професійний співак, З так? І професійною освітою. Ну як, ми всі учились понемногу. Ну ти я так розумію, ти закінчив консерваторію? Не зложилася повністю все что тому що були обстоятельства. То есть обстоятельства. Тобто мені э, уїхати в Київ в той момент. Ну чі речі, менее. на твою думку, взагалі чи плануєш закінчувати, так і на твою думку, тому що я знаю, не всі професійні відомі, навіть всесвітньо-відомі співаки мають вищу саме музичну освіту. На И... твою думку, треба мати талант, дарт чи все ж таки освіта допомагає? Я вам скажу, это как-то все должно быть вот гармонично, в комплексе. То есть одно другое дополнять. Потому что можно действительно и от природы иметь и данные, и все на свете. Но все равно э, теория и какая-то вот и, э, обучение все равно должно быть. То есть э, это просто нужно все вместе сложить. Есть люди, которые... Да, систематизировать в некой мере, потому что есть люди, которые как бы особых каких-то мега там, талантов, может, и не имеют, но они настолько трудятся, настолько усердны, настолько целеустремленны, что это дает э, действительно э, реальные результаты. А есть люди, которые пренебрегают тем, что у них есть, и это все остается... Значит, ми, Ми, ми не будемо зараз Не... Да, да. пренебрігати дзвіночком, бо він Вау, у нас є. Доброго є. ранку. Мало. Доброго ранку, як вас звати? Мене звати Любила, я почитательниця вашої передачі. Вот. І я посмотрела сьогоднішній сюжет, мені дуже сподобався цей виконавець. Хочу задати йому питання. Які пісні він любить виконувати і хто є його куміром? Спасибо огромное за вопрос. Значит, хочу сказать, что песни исполнять лично мне нравятся очень разные. Вот. Мне очень нравятся народные песни. Мы и в кругу друзей, и в той же работе моей еще на в Одесской филармонии тоже были и народные песни, и из мюзиклов, и опереточные, и оперные арии, и... На День Победы военные песни, военная тематика. То есть и романсы очень разные. Оно, знаете, вот как нельзя быть как-то однобоким. Нужно быть многогранным. Не то, что нужно, но так, наверное, природно. Потому что мы тоже бываем всегда разные. Когда-то грустим, когда-то радуемся и не можем быть все время каким-то грустными или э, злыми или наоборот все время только веселиться то есть все оно гармонично поэтому вот так вот мне тоже вот очень совершенно разные есть песни нравятся и, и и современные тоже разные песни и да разные жанры а то что по поводу вопросов второго что кумиров ну знаете, у меня нету как таковых кумиров. Есть очень много людей из творческой среды, не только вокалистов, но и художников, и, там, и режиссеров, или сценаристов, у которых есть чему поучиться, у которых есть что перенять. То есть творчество оно не может быть только очень узконаправленным. Это не станок, где ты делаешь определенную только деталь. Здесь нужно с разных сторон э, видеть ситуацию. Только тогда ты можешь э, в той же песне. Нужно же не просто спеть ноты правильно и, и красиво. Нужно уметь передать настроение, пережить это. Ну, то есть поделиться этим. Но есть такие то чем и которые надыхают? Ну как, когда, в частности, когда в консерватории и в, в Одесской филармонии работал, то для меня знакомство, допустим, с тем же э, Франко Корелли, с его э, с творчеством, было просто что-то неземное. Я когда услышал этого тенора драматического, я был просто, э, ну, я не знаю, я никогда не слышал. То есть слышал там, ну, Карера, совсем известных э, теноров. Но когда я услышал его исполнение, то я понял, что есть мастера еще более высокого полета. Вот то, что касается эстрадных исполнителей, то очень много взять, даже хотя бы ту же Аллу ну, ту же Софию Михайловну. То есть это вот, это вот те люди, которые прошли, не просто попели их сезон и были мегапопулярными, и получили какую-то премию там, музыкальную. А це люди, які всю жизнь світять і всю жизнь э, дарять нам э, музику, яка я думаю, еще будет очень буде поколения актуальна. Ми дякуємо Людмилі за такі гарні питання. Людмила, даруємо вам ці два квіточки. Не кидайте слухавку. Якщо ви ще разом із нами, наразі наші режисери розкажуть вам, як їх отримати. Завдяки Людмилі Егор відповів на всі наші запитання. <свісно> Людмила дякуємо вам. <свісно> ну давайте детально і конкретно вже. Далі до вашого концерту, який відбудеться 20 червня, вже в понеділок в театрі імені Горького. Да, да, театрі. Що буде за концерт, чим будете дивувати глядача? <coughs> І взагалі, чи це перший ваш власний концерт? Ну, скажу так, сольні виступлення у мене були. Так, ну от в плані повністю, як сольний концерт, а не просто виступлення где-то там в клубі или на якомусь то то це, мабуть, Первый, получается, первое такое мероприятие. Что девуваты. Девуваты, а какие песни так? Песни очень разнообразные, я вам хочу сразу сказать. То есть это не будет а какой-то определенный конкретный жанр, определенные какие-то конкретные рамки. Затронем и классику. Это то, что касается эстрадной классики. То, что касается каверов, там будет... один два, можливо. От. А так всі пісні, е-е, э, вже авторські, то есть это из моего репертуара. Вот. Ну, в то же время тоже э, очень разноплановые. Зараз пропонуємо просто подивитися да. музичне відео для того, щоб як хтось ще не знає творчості вашої, зараз просто ознайомились, побачили і щоб ви відчули насправді. про що. Йде, про що такой, йде да. мова. Так, це маленький кусочок такий, да. так давайте подивимось. В очах, золоте колосся, стиглі думки завмирають, з гори додо, дол... по скроням стікаю. феерично, я бы так это назвал. Так, прокомментуй, пожалуйста, что это за выступ. это одна из, одной из композиций, которые я спел в клубе «Делюкс». У меня было, там мы организовали концерт такой презента презентационный. Вот. И вот такая вот драматическое вот такое произведение, автором которого является мой друг еще с детства, Сережа Бакай авторы слов и музыки, но, конечно, очень часто мы с ним с авторством работаем, потому что <laughs> иногда я говорю, нет, слова нужны здесь полностью другие. Я только хотела да. запитать, что пишешь ты самостоятельно песни? Вот я же говорю, что в основном я работаю с авторством, у меня есть свои мысли, но я хочу, чтобы они оформились уже полностью, и только тогда уже отважится. Ну, а что ты пишешь, музыку или тексты? Ну, они у меня как-то вот одно за другое цепляются, я не могу полностью. Хотя бывает такое, но, скорее всего, если я что-то захочу, ну, если у меня что-то придет, то... Хотя нет. Иногда это бывает мелодия, к это приходит, иногда слова. Но в основном ну, оно взаимосвязано все. То есть для меня, мне иногда довольно трудно разделить отдельно вот мелодию, отдельно слова. Мне кажется, оно должно вот как-то взаимопроникать друг в друга, и только тогда действительно и настроением можно передать и весь смысл тот в который то есть мелодия э, способствует тому чтобы сам смысл текста слов этих и наоборот а, бывает чи, бывает такая еще проносят действительно классный какой-то текст, але ты чувствуешь что цены не твоё. да кстати было были такие э, моменты э, предлагали э, тот же самый Сережа предлагал автор вот вот песня вот есть такая вот супер вообще классная я слушаю, да, интересно, хорошо, но я не знаю, как я смогу это передать. Подчевываю. Да, то есть есть такие вещи, которые, да, я действительно восхищаюсь, ну, супер вообще, но как ее правильно передать, я еще не совсем понимаю. То есть я выбираю то, что я смогу передать. То есть, что я сам прочувствовал, что я сам как-то... Ну, понимаю, потому что я не могу говорить о том, чего не понимаю, нести то, чего я не, не воспринимаю. Еще до сценичных образов, костюмов таков, что долучаешься до их створения? Ну, это в любом случае совместная работа с художником. В данном случае будем, когда смотреть следующий ролик, то вы там увидите... Интрига. Да, интрига маленькая. Ну, здесь некоторые элементы вы уже увидели в этом видео, но все же и когда разрабатывался, то есть форми, формировался, скажем так, этот сценический образ, вот, вот, конечно, мыслей было много, и мы э, уже как-то и так, и так, и с той, и с другой стороны подходили к этому. Вот, суть вроде понятна, как это выразить, не совсем понимали. Вот, и встретилась э, нам такая прекрасный э, художник, творческая, без, безусловно, творческая личность. Анна Александровна Бублик. я такую Анну Бублик. да, Она допомогла створить власть образы, да, мы когда с ней вот пообщались, сопоставили репертуар, который на данный момент есть. Он говорит, вот, говорю, вот что значит творческий человек. То есть она видит вот эту вот эти тоненькие тонкие какие-то грани которые мы иногда может где-то пропускаем отвлекаясь допустим я, я же музыкой больше занимаюсь и я не могу полностью отойти чтобы сосредоточиться вот как это должно выглядеть может быть впоследствии Друзі, сьогодні ми трохи привідкрили завісу таємниці щодо особистості образу і вокалу Єгора грея. А ще з багато чого залишиться невідомим, однак дізналася, що ця людина долучається і до музики, і до створення образу, і до віршів, і до всього. І власне хоче прожити. Пісню на сцені, знаючи, що дійсно відчував відчувається в тих словах. Другі, що нам з Ігорем слід прощатися. Так, так? на жаль, його ефірний час обмежений. Да -да -да. Дуже дякуємо, що сьогодні до нас завітав. І всіх ще раз ми е, хочемо запросити на концерт Єгора Грея, який відбудеться да, з судовольстві. Приглашає всіх 20 числа в 19.30. Театр імені Горького Буде ярко, буде красочно, буде насичено. И, <с .2> і смысловое насичення, і внішні красиве насичення будуть гості, буде театр пантомимы. В общем, тож друзі, буде всі скучно, приходьте. Його да. ми тобі бажаємо успіхів в твоїй подальшій творчій діяльності. І як в якості коди зараз ми побачимо, почуємо ще один музичний уривок з творчості. Just wow.